30 лет, а я не замужем. Как говорят, не первой свежести, а в сердце чувств такие залежи, такой запас любви и нежности. Моим богатством нерастраченным так поделиться с кем-то хочется. Да на тебе венец безбрачия, сказала мне соседка-склочница. Молчала б лучше, грымза старая, да помогла б мне с этим справиться. Все говорят, я девка статная, и не дурна, хоть не красавица. Как вкусно я варю варенье, как жарю кур с румяной корочкой. И кто б мне сделал предложение, не пожалел бы, ну нисколечко. Тут заходил один подвыпивший, жену с детьми отправил к матери. Час посидел, мне душу выливший, потом ушел. Дорога с катертью, а скоро праздники подкатятся. Пойду к подружкам на девичник я. Вчера себе купила платьице, недорогое, но приличное. Надену лаковые лодочки, войду в метро, как манекенщица. Потом с девчонками под водочку, нам может счастье померещиться. На платье ворот в белых кружевах, и в нем такая я красавица. Подружки обе, хоть замужние, но в общем тоже несчастливые. Мужья их в доме гости редкие. Один моряк, все где-то плавает, другой встречается с соседкой, но дети есть, а это главное.